Вот он говорит, а разрешите вас пригласить? Так. И чё? Ну, я говорю, ну, разрешаю. А он, значит, мы танцевали. И чё? А потом он говорит, а можно я вас провожу? А. Я говорю, провожайте, мы пошли. И? А я говорю, а руки убери, говорю. А руки, говорю, убери. А он это, не убрал. Вот откуда эти звуки по ночам, а я думал, это трубы.